Добрый им суток всем. Приветствую всех. Ставьте лайки. Давайте посмотрим такой расклад. Стучит, гремит, дверь откроет. Стучит, гремит, дверь откроет. Итак, стучит. Ой, какой-то важный господин. Гремит. Гремит, какой-то подарок к вам идет. Дверь откроет. Дверь откроет какое-то известие. Давайте посмотрим, какое оно будет. Все перекроет. Все перекроет какое-то о детях, может быть, а какое-то новое известие. Сейчас. Сейчас какой-то господин думает о вас. Через час и вы будете думать об этом господине. Вечерком. Вечерком любовь между вами. И ночкой. Ночкой. А ночкой будете думать о каком-то деле, которое, возможно, находится в суде. Возможно, какое-то дело у вас находится в суде. Итак, здесь как бы адвокат получился, а здесь суд получился. То есть, получается,